Как мы знаем, народная медицина чаще использует травы, отвары, различные лекарства растительного происхождения. Но у детей, особенно младшего возраста, именно растительные препараты очень часто вызывают аллергию или какую-то побочную реакцию. Для лечения кашля у детей также мы не используем вдыхание паров над картошкой, не используем горчичники, не используем горчицу в носки детям и не используем купание в различных веществах, таких как календула, таких как череда, потому что это может вызвать осложнения со стороны кожи.